Так, будем заниматься установкой катушки на удочку. Я вот уже начал немножко. Вытащил ее. Удочка MF Ice BK 0,5-1,5 грамма. Вот такая катушка. Напечатанная на 3D принтере, на Озоне заказал. Установить решил, потому что клюнет крупный окунь и леска тонкая, леска рвется. Поэтому решил регулировать ее натяжение, то есть при вываживании. Вот. Уже начал, одно кольцо снял, сейчас сниму второе. Вот она, клею замотанная. Чистим аккуратно ножичком. Будем клеить. Не надо. Все, чистил. Шестик тонюсенький. Такое маленькое, тяжело, конечно. Передняя, задняя, они одинаковые. Что первое, что второе кольца одинаковые. Так, теперь берем основу и пробуем ее самоустанавливать. Идет. Так. Нет. Примерно вот сюда ее поставим. Так. Итого 2,5 миллиметра. Так, берем сверло на 2. Пока возьмем на 2. Возьмем побольше сверло. Так, нашел сверло на 2,5. Так, сверлим. Угу. 2,5. Оп. Нет. Плотненько, да? Ладно, на 3. На 3 отверстия. Так.
клея много. Ну ничего, клей же будет там у меня. Все равно. Так, теперь надо с местом определиться. Тут тоже пытается. Родное посадочное место тоже на 3 видим. Собрать. Временно собрать. Все, вот так вот раз. Все это раз регулируем натяжение туда-сюда. В этом месте делаем. Огонь получится. Так, вот так, вот так. Давайте это попробуем. Так, наверное. Удобно. Так удобно. Хоп, хоп, хоп. Так, все, начинаю клеить ниточки. Все. Ждем, когда присохнет клей. Ну все, тут засохло. Теперь будем вклеивать ручку.
опять как засохнет клей. Колечко будет сбоку, блеска по нему шла.
Отлично. Так, сохнет. Продолжим делать дальше. Подсохнет когда. Получилось.
как у мастеров, но тоже ничего. Так, ну и что осталось? Попробуем леску намотать. То может быть еще. Ну, как оно будет? Все. Огонь. Леска идет как надо. За бланк не задевает. Идет ровненько. Не видно, но за бланк вообще не задевает леска. О. Все, сейчас намотаю. Вот эту направляющую не стал приклеивать, что ее можно регулировать. Раз поднял, опустил. Как удобнее будет. Тут два отверстия, снизу, сверху.
пока смотаем. Сейчас залакирую нитки, высохнет, и все. Катушечка совершенствованная. Я думаю, будет удобнее. Так, лаком, наверное, вот этим буду делать. Сейчас его заболтать надо. Он сел весь. Будем лакировать. Всё, попозже. Так, лакируем. Лакируем. Так, ну и все.
До завтра сохнет. Все, и удочка готова. Чик-чик. Красненькие теперь. Или желтенькие, а теперь красненькие. Все. Завтра на рыбалку. Сразу снимем, как, что держится, не держится. Ну все. Вот так вот приделал к удочке MFIs. Тест 0,5, 1,5 грамма. Вот. Пришлось снимать кольца. Ну ничего, намотал. Ой, вроде получилось все. Вот так вот. Огонь теперь стало. Сама удочка легкая, катушечка легкая. С катушечкой удобнее. Можно регулировать, если крупный окушок клюнет, то можно прислаблять леску. То уже леска тонкая на ней, поэтому я решил поставить на нее катушку. Катушку, чтобы при поклевке крупного окуня стравливать можно было леску. То у меня уже несколько раз отрывало. Блесны неохота терять, они тоже не дешевые. Вот так. Все отлично получилось.